Thank you.
Halló, halló! Jó napot! Itt vagyok. Skacok, meg tudom magyarázni, teljes mértékben pontosan tudom, hogy mi történt. Miért késtünk el. Ledőltem egy pillanatra az ágyba, és elfelejtettem telefont húzni. És ja. Nem tudom, hogy történt, de úgy, hogy így fordultam át így oldalról, így fölébredtem, hogy mondom, azt a kurva bacik, ó, mi a fasz, hol vagyok, mennyi az idő, de fél öt mondom, jó van akkor. Ó, Isten. Hát ez így alakult, elnézést. Szevasztok, srácok, a stream. Nem értem. Aj, basszony. Pillanat, várjatok. Egy. Halló! Sziasztok! Grabowski úr, Eszti, hello! Józsi, jó napot! Rivandal úr, Csövi, Bóvi, halló! Pasi, jó napot! Hát igen, kajakóval. Az, igen. Visszanézem a Metro Story-t, a kis pöcs jól megkergetett a végén. Spöcs. Pillanat. A gorilla. Igen. A majom azt mondja. De látok, hogy lett vége? Ja, egyébként, ja, meg kell, ja. De az, amikor küzdöttünk fel ott a lift feljáróba, amikor fölgyújtottuk? Azt mondod? Próbálom felidézni. Jaj. Vitéz Levi apa, jó napot. Ja, amikor igen. Hallom, hogy kattognak a fogaskerekek. Hát már mint a helye, mert az ugye nekem nincs. Csak a helye kattog. Azt se tudja, mi volt már. Hello, füves úr, csövi. Hello, back, jó napot. Az Anchester-i gérek. Gyerekek, ezt mit szóltok a reggeli puzzli gémhez? Tetszett? Tia Dina, jó napot! Az szerintem rohadt jó kis játék lesz. Jó volt. Na, ez az. Akkor indítom is. Hello mindenkinek, kellemes délután, nagy gyerekek felfrissülve, üdén, szán mehet a gome. Neki veselkedünk a Sam Story-nak, ezt meglátjuk, hogy ebből mi lesz. Jaj! Itt még föl kell ébrednem. Hogy a faszba tudtam elaludni? Bár nem mondom, hogy nem esett jól, mert kurva jól esett. Csak ez hiányzik. Rex. Jaj, kösz, Gravó. Remélem, hónap te is mész dolgozni már. Visz? Én is sajnos. Óri gondol, beléd is apikál. Ja, ez a játék. Egyébként gondolkodtatok, hogy valakibe fölkeltettem a kíváncsiság legapróbb szikráját is azzal, hogy mi lesz a következő nagyobb játék, amiben fogok játszani? Nem tudom, hogy ennek a mondatnak volt-e értelme, úgy nem biztos.
Köszönöm. Köszönöm. Na, közben ráindítok. Fuck. Matt. Hello, stranger. Нам скажи. Расставаться с товарищами было тяжело, но для них смерть полковника стала концом путешествия и началом новой жизни на берегах Байкала. Для меня же эта потеря стала границей между Одином и жизнью, между долгом и мечтой увидеть отца. И, как и Артём, я выбрал мечту и отправился за ней. По дороге мне иногда казалось, что остающиеся за спиной деревья, руины и покосившиеся столбы — просто бесконечный кинофильм на потрёпанном экране. А я — полуночный зритель, сидящий в пустом зале. Но каждое утро, стоящее прямо по курсу солнца, приносило смену декораций, вселяя уверенность, что я все же приближаюсь к океану. Cód az. Nem, nem GHDLC. На шаг, потом еще на шаг. И еще. Несмотря ни на какие препятствия. Когда-нибудь, отдыхая на крыльце отцовского дома, я, может, и захочу написать книгу об этом путешествии. Когда-нибудь, но не сегодня. Нам Fallout. Я у города, где должен начаться последний этап моего путешествия. И уже чувствую запах. Если у меня и вправду есть шанс добраться домой, я найду его здесь. А дёрт шерда ерт. Эй, сэп, пил вот одеяться, геги. Эстишки тут. És vége, hallod, és így vége lenne, már mekkorát röhögnék, te jó Isten. Wow! Hello, Vladivostok. Vladivostok. A szám az nem szarra gurigázik. Oké. Ez egy egész kis tetszetős kezdés volt. Na hát, hudunk továbbra sincs. A lényeg, akkor megvan a ranged hardcore diff. Bassza. Weapon. Ez egy alkának tűnik. Oh, shit! Na gyerekek! Most mindenki dőljön hátra. Popcorn, sör, vagy ami van. És enjoy. Nem tudok lootolni. Mi baj lesz? Az első loot. Legfontosabb. Hello Lord Robi. Szia! Jó napot! Sör nincs, de van. Uf. Na Vladivostok. Egyelőre stabilnak tűnik. Stream rendben van? Kaja is mindjárt kész? Holy shit! Na mi ez a híd itt, uraim? Az nagyon jó néz ki eddig így. Wow! Próbáljunk mindent megnézni. Jól van bemenni. Kivéve ide megy, de nem tudok. Ide be tudok? Lучше проваливайте! Аккуратно, чтобы не завалило! Предупреждаю! Следующий выстрел будет на поражение! Давайте, как вы бояры, то мить суток. Itt nincs good ending, ugye? Itt aki mozog, azt lehet lőni.
Végre, bazd meg. Bandita! Ó, dude! Vannak itt. A stream smooth, jó. Vihangosítom. A ti akut знаешь, чего он там хочет? Есть такая маза, понял? Лици. Короче, шо базар, выходи уже! Ne, Milán, ne legyél mohó. Ez a DLC, ezt ki kell élvezni. Ne lőd le őket. Szép. Na de várjál, nem volt szó, hogy lelövöd előlem, te köcsön! Ну давайте! У меня патронов на всех хватит! Я вон. Али! Цишкиде! Ой, Мати, не шкацок ходи! По-моему, они кончились! Спасибо за помощь! Поднимай сюда! Давай, я звалам, да. Окей, я вас. Сейчас! Окей, минден у нас, и реальный тачба. Все уже, так, да баста нам у нас звонит. Csak nem heal van benne. Nagyon csecse. Ez egy vonat? Jövök. Hello, Vitéz Levi. Jó napot. Jövök, jövök. Na, buli van megint. Оружие убрал! Энгадам! Воу-воу, полегче, я же помог! А я говорю, убери, быстро! Йоу! Ты бери! Оу, ши! Ничего себе! Ну и давай забрать эту шимогинбе! Слушай, если бы я хотел тебя убить, я уже 10 раз убил бы. Я ищу корабль, мне домой надо, не знаешь тут подходящего. Ну, корабль у нас только один, зато подходящий. Идем покажу. О, да не изи, хоть не изи, скит, лол. Вон, а вон изи, миш. Вау. Владивосток. А ты зрот, чече. Ó, men. Nem kitört a lába. Ты тут осторожно, а то загремишь в трём. К тем он, красавцам. 58 FPS, ez annyira jó, hogy itt 58 FPS van. Besik. Hát még nem csodálom. De szép smooth így is. Délesos miatt. Tök át kell húznom az egeret így. Ну чё, доставай бинокль, отсюда хорошо видно. Hát de már mindig. Van, vigyázz! Wow, a submarine! Az здоровая какая! Хороший билет домой. А где твой дом, кстати? Как-то мне твой акцент подозрительно знаком. Сан-Диего. Сан-Диего. Опа, еще один американец. Что вам тут медом намазано? Еще один? No shit. Ты и вправду похож не в курсе. Так что расскажу, но позже. Сворачиваемся! Что за черт? Крылан заметил нас! Уходим, пока не налетел! Фиде да капитан урваз на ход нём я! Пас! Окей, hát ez nagyon stabil lesz ez a DLC-s kacok. Ez kurva jó lesz. Oh,
azaz, pakód! Lehet, hogy nem vagyok jó. Segítség! És nekem jó itt. Még adok rá hangerőt. De csalás, itt egy busz van! Persze basszuk el az összes hírtet belőle. Oké, mit kell csinálni? Gondolom tovább ki... Isten, mi a fa... Jó, csak hogy biztos, hogy nem ezt kell csinálni, nem létezik, hogy ennyi ideig itt bóckodni kell. Már megy is a reload mindjárt, úgy tűnik, megfagyom a faszba. Hát, szegy, abjunk még! De mit mondott az öreg? Még mindig nem tudok rosszul, sajnos. Vedd őt. Megnézzük, hogy mi van, akkor megölöm. Nem tudom, hogy ezt kéne csinálni, nem tudom. Bár... De! Jézusom szerte állat! Wow! Ha megint vérzek. Na még egy. A DLC-be lehet. Policsala uže. Nic nám semmi cucc. Hátizsák? Az sincs. A bazd meg, akkor ezt kellett csinálni lel. Fúj. Na gyerünk szem. Miért folyik vér a szememen? Jézus fasza! Oké! Most csak a két kezünk van, skacok, semmi más. Átgyalok. Azt a kurva! Come and take it, you bastards! Come and take it! Пошли с нами! Нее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 ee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 
Ez egy álom! Go to hell! És angolul beszél! Ne! Te killesi!
Эбет. Азат, Эбет. Эрик. I'll fucking kill you. You fucker. Oh, bad snake. Nem tudom már ezt csinálni, csak... Szerintetek nyomni kell az E-t? Nem merem elengedni, nyom... Spam... Ez hülye, bossz! Ne! Befáradt a kezem! Én is harcolok! Ú, bassz meg, ez ki. Nincs semmi gond, még bírom. Uh-oh. Ну что, допрыгался, бычара? Азаз! Fuck off! Сюя, мазлак. Сука! Те йо, истен. На, лежи, батта, кезан. Hello, кетчу. Чеви. Точно говорю. Слышал, как он ругался, когда вязали. Fuck you all, козлы, I kill ya. Американский это. Ты по-русски-то не очень. Откуда знаешь, что американский? Вау. Ну, знать не знаю, но до войны в кино слышал. Так он может тоже. Он, кстати, очухался. Слышь, ты сам-то откуда? Из Москвы. Слушай, а ты не американец часом, а? Нет, блин, бурят. Американец. Американец. Да вот видишь. Ага. Кто тут у нас так кидал? Правда, не помогло. It's just not my day. День, говорю, не мой. Похоже на то. Ну ничего, может, еще и рад будешь. Братва, мы американцы, оказывается, взяли. Надо кота вызвонить, доложиться. Базу, я курьер. Кота мне дай. Тут новость. Спасибо. Ладно, подождем. Ой, уточка, это козанко. И чё это? Туши мотор, братва, ждём босса. Уа. Осторога. Я не очень látványно шеддинг. Вот, кстати, к вопросу про не твой день. Видишь, что там? Вижу. Тучи. Тучи. Это брат Буря. Точно, Буря. И они у нас тут непростые. Попадешь в такую, не поздоровится. Я ты, Олег. Так что повезло, что мы тебя приняли. Курьер, вот на мостике. Переключаю на него. Добро. Доброго. Заводись! И давай на лодку. Ну что там, Морс? Передали капитану предложение? Не, его шушера какая-то спугнула. Но с ним один тип был, мы его прихватили на всякий. Оказался американец. Ты там в своем уме? Обижаешь, босс. Ругался, как ты, в худшие дни. Да, да. Дай-ка родинку американцы этому. Я хочу сюда твой разговор. Lance Corporal Samuel Taylor, U.S. Marine Corps. Я и сам не очень верю. Ух ты! Значит так, курьеры! Тут! Сами нет! Это вагон, ясно? Быстро его сюда, конец связи! Есть, босс! Видишь, эффект какой? А кто все сразу понял? Кто сказал, что американец, а? Это Марин. Шут Марин. Здоровая дура, а? Ваща наша. Да уж. Бессараш. Смотри, это босс. Черный. Это он? Том. Это я! Вау, hello there. Тебя что, не развязали? А? Сейчас. Но. Ну, дюйд, это нам.
прошу на борт! Повезите вас к трапу! Есть, босс! Черт, кота разозлили! Надо было развязать его сразу. Получили за то, что развязали. Да, коту иногда вообще не угодишь. Похоже, день не наш. Как и Джиминица, а ты, Ира, ты сейчас за сапарой. Ну, ваше сочетство, прибыли, поднимайтесь на борт. Так, салон. Вау. Я его зашел. Сумно, вот такой Аро. Эксус. USS. Valószínű nem véletlen kellünk mi neki. Az esőnek most örülünk, ami ilyetek. Здравствуйте! To see you. Haven't met another American in 23 years. The name's Tom, by the way. Nice to meet you too, Tom. Is this ship yours? Can I book a ticket? Book a ticket? That's a good one. Follow me. Milyen furcsa, hogy angolul beszélek, lehet érteni a szöveget. Evet. Так куда тебе билетик-то? Hát nem kapkodjuk. До Сан-Диего, one way. Калифорния. Вот где рай на земле был. Ну, если не считать пробки в Л.А. в час пик, конечно. Слушай, напомни, как ваша команда бейсбольная называлась? Падрес. Точно, наши с ними играли часто. Я-то из Сиэтла сам. Сиэтл. Маринерс. Это если ты меня еще проверять думаешь. Ничего личного, капрал. Время сейчас такое сложное. Понимаю. Доверяй, но проверяй. Точно. Кстати, Сэм, знакомься. Это Клим. Моя правая рука. Отвечает за силовое крыло моего бизнеса. Сэм? Привет, Сэм. Glad to meet you, Клим. Вовремя, Климовы ребята тебя пригласили. Док от ветра частично защищает, и все равно видишь, что творится. Да, станция там, может, уже был бы на полпути в Канзас, хотя мне туда не надо. А куда надо? Хотя, постой, давай-ка, Сэм, сначала закурим и расскажешь нам свою историю. Спасибо, не откажусь. Впрочем, рассказывать мне особенно нечего. Тянинг. О, здесь. What a range. Ближний Восток, потом Афганистан, потом в Москве посольство охранял. Когда началось, я как раз в метро был. Там в подземке много кто спасся. А потом сидели 20 лет и думали, что мы одни на свете остались. Это как? Глушилки по периметру, главари все знают, но скрывают. А здесь ему метро филинг? 20 лет? Нахрена? Ни малейшего понятия. Мой друг узнал правду, а с ним и весь отряд, где я служил. А пришлось бежать. Пересекли континент. У нас поезд был. У Байкала мы разделились, я дальше на восток поехал к океану. Отец мой, если жив, то он ждет, понимаешь? Мне надо домой. Ему 70 теперь должно быть. У меня мало времени. А, понимаю. Ищешь, кто перевезет тебя через океан? Yes. Да. Сейчас через Пасифик не ходит. Это раньше было просто. Но я могу отвезти тебя на этой лодке. Чариба. Я не могу, а мог бы, Том. Да, Клим.
Я могу как-нибудь помочь там. И, кстати, как тебе эта Submarine досталась? Я... Это длинная история. Может, лучше коротко рассказать? Нет. Я, честно говоря, не настолько спешу. И тогда и бат ведем там нога та база сходит на это зембули. Зачевает азат. У меня тут, кстати, почти настоящий Теннесси Сауэр Мэш получился. Выдержки, конечно, не хватает, но вкус все равно очень недурен. Выпьешь с нами, Клим? Выпью, но своей. Не люблю я этих твоих изысков. Подумаешь, первая партия неудачная вышла. Ну, как хочешь, конечно. За встречу. За встречу. Оп. За встречу. Рамидам нам мергаза. Вау. Great stuff. А я что говорил? То-то. Ну что, готов слушать? До войны я тут бизнесом занимался. На международном рынке оружия в основном. У местных были большие деньги и возможности, но не было связи и стиля. Вот я этот недостаток и компенсировал. Клим отвечал за связи с местными партнерами. Как раз перед войной дело вышло на хорошие обороты. Но тут упали бомбы. Дальше сам представляешь. Yep. У нашей компании, правда, оказалось важное конкурентное преимущество. Полные склады оружия. И ребята Клима, которые эти склады охраняли. Дальше мы динамично развивались. Несколько лет назад узнали о процветающем поселении здесь, в Владивостоке. Руководил здесь знакомый тебе бывший капитан. Он, конечно, неплохо все организовал, но к постоянной борьбе с бандитами оказался не готов. Тут мы и предложили сотрудничество. Капитан согласился и не прогадал. Проблему бандитов Клим решил радикально и в кратчайшие сроки. До сих пор висят местами. Да, ну а потом выяснилось, что лодка-то все это время была на ходу, а он даже не пытался воспользоваться такой возможностью. А как ей воспользоваться? Сразу видно, что ты не бизнесмен, как и он. Конечно же, для всеобщего блага. Столько лет после войны человечество прозябает, потому что не осталось силы, которая могла бы заставить выживших объединить усилия для восстановления цивилизации. А мы можем создать такую силу, новое государство, настоящий сияющий город на холме и повести всю землю к новым вершинам, обратить конец света в новое начало. Нам даже стрелять не придется, бросить якорь на рейде любого поселения, открыть ракетные шахты, сами все отдадут, признают нашу власть. Не по душе такой вариант, но это всего лишь констатация факта. Мы здесь власть, мы сила, мы поведем всех за собой в будущее. Понимаю. А что же капитан? Устроил скандал, пытался от нас избавиться, но когда понял, что его карта окончательно бита, сбежал. Ну, значит, теперь ты решаешь, куда плыть, правильно? Это да. Только у нас есть одна проблема. Лодка-то на ходу, но реакторы выработали все топливо. Ректор-то был. А достать новое и заправить лодку может только бывший капитан. К сожалению, после того, как мы разошлись во мнениях, он с нами даже разговаривать не желает. Понял. Многое начинает проясняться. Прекрасно. Тогда вот мое предложение. Сэм, побудь парламентером. Уговори старика. Пусть он поможет добыть топливо, а мы оставим ему поселок и найдем себе базу получше. И пусть забирает всех членов экипажа, кто не захочет идти со мной. И как будет топливо? Первый пункт назначения — Сан-Диего. Ez túl szépen hangzik, hogy igaz legyen. По рукам. Сэм, как парламентеру тебе нужна защита. Я пошлю лучших людей. Спасибо, Клим, но я предпочитаю работать один. Вот это я понимаю, хватка. Оставь, Клим, Сэм справится. Как скажешь, босс. Босс. Значит, договорились. Мэг. Но все же, раз ты представляешь нашу сторону в переговорах, надо тебя экипировать, как положено. Again? Клим, настрой, пожалуйста, рацию Сэм на наши частоты.
Ага. Вот. Теперь самая главная карта. Точная, насколько это сейчас возможно. Плюс здесь помечены известные нам укрытия капитана. Так что попробуй сначала пройтись по ним. Окей. Есть. Thanks, Клим. Спасибо. Ну что, с радио разобрали. А за остальным зайди в тир. Там тебе все выдадут. Заодно и оружие пристреляешь. А лучше сначала передохни. Ты же с дороги. Спасибо, но я лучше пойду. Предпочитаю ковать железо, пока роса. Ха-ха-ха-ха. Ну, как знаешь. Спасибо, Том. Но я пойду. Буря-то уже кончилась. Удачи. Будем держаться. Обязательно. Дождаться. Счастливо. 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 All right. На, дорогая, какого назовете? Том, вот скажи, какого? Что какого? Какого ты мне пацанов с ним послать не дал? Взяли бы козла старого по-тихому. Знаю я твое по-тихому. Хватит! Уже облажались твои пацаны, когда капитан ушел. Опа. И ладно сам капитан, он хоть на виду. Старпом где с остальными? Ищем. Ищем. Год уже скоро будет, как ищете. И сейчас капитан наш единственный шанс, ты понимаешь? Так что твоим пацанам я его доверить не могу. А этому залетному можешь? Он американец. И что? Я его не знаю, ты его не знаешь. Знаю. Он выжил в Москве, понимаешь? Выжил и добрался сюда. Ну... Как знаешь. Знаю и получше тебя. Ладно, проехали. У тебя за проходом на верхние болота наблюдает кто-то? Двое на точке. Окуривай. Вот и хорошо. Пусть заодно и за гостем присмотрят. Ну и вообще, сообщишь всем, чтобы были готовы помочь. Понял. Давай подумаем, где он его вообще застать-то сможет. Где капитана видели? Его кругом видели. Ты пальцем покажи. Оооо. Hülye rendesen egy open world rész. Nice. Напад. Привет, дядя Сэм. Тебе в тир сейчас, там все выдадут. Босс распорядился. Вон туда, по мосту. Здорово, американ. Здраво. О, похоже, починил. Пора проверить. Алло. This is ground control to Major Tom. Не работает. Ее секунду. There is something wrong. Мы тут инвентаризацию проводим. А тебя, кстати, в оружие жду. Я вам базмы как умедяк. Engine zone. А вот и наш гость. Рад знакомству. Я Данил, оружейник Тома. Босс приказал поскорее тебя экипировать. Так что давай сразу к делу. Сначала универсальный детектор. В руинах полно мин, так что без этой штуки из дома не выходи. Кроме мин, она еще ищет запчасти, оружие. Всякую всячину, в общем. Неплохо. Именно так. Теперь автомат. Выглядит знакомо, но необычно. Местное производство под самодельные зажигательные патроны. Первое дело от мутантов. Обычными патронами тоже стреляет. Только магазины особые. Чтобы наши идиоты их в обычные автоматы не тыкали. Спасибо. Буду беречь. Рад слышать. Ну, пожалуй, у меня все. Можешь испытать обновку. У моего помощника наготове пара магазинов. Вот ваши патроны. Удачи. Только этот не просто выглядит знакомо. Это самый настоящий 45-й калибр. Вау, мы чудо пистой базак. Мы немало таких в свое время продали. Но этот в идеальном состоянии. После пристрелки его даже в руки никто не брал. Так что он тебя точно не подведет. Эллона. Я?
Pisztolylőszer. Na igen. Mire próbáljam ki? Ja? Egy kar. Не откажусь. Попробуй поразить все цели. Всегда хотел посмотреть, как работает морская пехота. Впечатляет. Так, так. С ума сойти, обалдеть просто. És ki fogja visszaadni a golyókat ezért? Semper Fi! Спасибо, что показал класс! Сразу видно настоящего мастера. Я-то разбираюсь. Thanks. Отличная стрельба. Вот ваш приз. Да ничего особенного. Кус. Ну что, Сэм? Не буду тебя больше задерживать. На ведьмин, я обман на клинике загис. Че? Увидимся еще. Ну как, экипировался? Yes. Получил оружие. А пристрелял? Меня гасил. Да, все окей. Ну и отлично. Не пуха тебе. Окей, па. Оста мне нравится, босс. Пирачу я вам. Ну был, но как по мне, теперь тут нормальный мужик заправляет. Окей. Хол пиац. Оли. Бандиты вообще все отберут и замочат. И тебе еще повезет, если быстро замочат. А кот, если долю получил, обязательно доведет сделку до конца. А зато он следит, чтобы нас покупатель не кинул. Так что мы сейчас делаем-то? Ждем, пока от кота человек придет груз проверить. А, это не вопрос. Пиздец, у меня отвала какие-то рофта. Ну так что, пропустил он вас все-таки? О, американец, привет-привет, как жизнь? Минамфаса. Ты, говорят, капитана видел? Как он? Хотя не надо, сам понимаешь, что тяжело. Если еще встретишь, скажи ему... Скажи, мы помним все, что он для нас сделал. Угу. И готовы идти за ним, хоть в ад. Куда это лазь бенна вендинг? Ну, мы проверяем еще. Но уже понятно, что недостача получается. Ну и на кого ты? Так что, тебе не нравится новый курс Тома? А. Слушай, я знаю, ты специально подначиваешь, но мне вообще пофиг уже. Так что скажу на чистоту. Мне не то, что курс. Мне не сам Том, мне его бизнес не нравится. Но это, блин, не главное. Меня бесит, как он власть захватил. Как капитан обортанул с офицерами всеми. Ну и Клим еще с упырями его. Вот что главное. Эй, эй, капитан прав. Эй, эй. Ракетами разбрасываться. Так что хорошо, что реакторы топлива выработали. Ха. Так что можешь смело бежать и Климу докладывать. Пусть он меня уже на подвал посадит. И покончим с этим. Вот, я все сказал. Пошел теперь нахрен. И вовсе незачем так орать, дурак. Вовсе я не собираюсь никому докладывать. Ха. Ага, ну да, конечно. Расскажи остальным, которых уже на подвал утащили. Куицейб, дугук твердин, так. Какая же сука. Ха-ха. Ах, блин, до сих пор не верится, что у нас теперь целых два американа. Ну, чё тут у вас? Как успехи? Да никак, у этого козла замок на двери капитальный. Ну ничего, скоро Nobody home. Nobody home. Hát ez az nem mentek be, de ott egy ablak, amúgy ezen beférnétek. Róla. A motorcsónak a fogunk elgyalni innen? Nice. Ну, снова привет, американец. Ты же не обижаешься? Не обижаюсь. Ну и отлично. Босс сказал подать тебе хорошую лодку. Так что вот.
Выглядит неплохо. А, стоп. Баланса. Окей, че. Баста. Сет. Ничего себе. Слышу тебя отлично, Том. Хорошо, забыл сказать. Теперь все мои люди в курсе, что ты гость. Правда, вокруг шляется целая куча всякого отребья. Так что если кто проявит враждебность, спокойно можешь... И вот Алию дадем, Эсма. Спасибо, Том. Буду иметь в виду. Пожалуйста. Удачи, Сэм. Конец связи. И потом дерево заходим, да? Na nézzük csak meg ezt a pisztolyt végre. I like this gun. Adom. Dumb beast. Az a milyen pisztoly ez? Hát az... Hogy megijedt? Alright. Szegény ott mászott, bazdmeg. Ага, пригодится. Надо искать другую дверь. Где хонги вон осеннек, бозмэк? Эз эдь алот. Ми вот эза чиклош növень, бозмэк. Йеп. Кенчо, как мэнни лут лес. Dead? Пригодится. Holy. Elfogyott a levedék. De majd találunk. Aha. Meg majd vissza is kell mennünk. Épp ez meg. Wow. Ott egy pacak. Mi a fasz? Одним мутантом меньше. А мне не надо, бац.
одни мутанта. У вас здесь, Betty? Okay. Ránézés, egy kóc. Jancsi, hello! Próbáld meg. Pánik, pánik lövés. Az, hogy szalad meg bázni. Badiram. Hova megy? Innen ki tudjuk lőni azt. Állj tudjuk. Jó napot! Развелось тут, понимаешь? Ну да. Эре, мило. Йо, сейчас я не жаль, тут зовут, не бас. О, шит. Ебаса, шит. Пойдет в дело. Безе. О, молотов. Remek. Jó. Itt ez a rész megvan. Ezt hagyjuk, de nem tudunk bemenni. Very good. Erre se. Jó. Ez most egy kérdőjel volt. Á, oké. Mehetünk. Balra. Van még egy kérdője. Nem gondolom az ez. Very nice. Na jó ötlet ez? Persze. I could use this. Why could I use this? Mit köhögsz? Azt a kurva. Ha van itt loot. Jó, a méretes kis izék. Ó. Oh. Yes. Ha. Вот это мне точно пригодится. Szedtük róla a kiegeket. Á, és akkor most tudom használni ide is. Jó.
Yes, yes. Na gyerekek, most főpakolok rá mindent már. Mindent, ami van. Ez már nem a sima. Itt már minden, itt úgy látom, hogy ammó is lesz, meg minden, minden szar. Itt már nyomjuk. Itt legalább változatos nekem is ez így. Ez egy iskola volt? Na, megveszed. Not bad. Girl. Fui. Not bad. Okay, ide tuti be lehet menni. Csak nem innen. Na ne. Ja, nem lehet fölmenni. De miért nem? Elváltam. Nincs kiépítve. Akkor mindegy. És mi van akkor, hogyha itt kint jövünk el? Fúj. Elég beteg bazeg. Nincs más. Go, go. Gól. Na, van ennyi. Én azt adom, tehát itt szemben van egy ház, és az mögött van. Ó, már oda is köthetünk. Ott másznak fel a boxba, figyelme. Itt a kapitán. Jövök. Bár nem tudom, hogy szükség van-e rám. Na, ezek már az iszappakolásos Mónikák. Nice. Чем меньше эти дряни. That was bad. Nem bírok itt átmenni. Lassan bírok. Ha, полезная вещь. Pocok. Nincs más. Remek. Rámugrik. Na most mit kell nézni? A lézert vagy a... Ezért nem volt lézer nekem végig. Lézer vagy célkereszt? The big question. Ah.
А это с кем его отпуск? Я бы не дядя, нет? Рисер со злас. Отличная вещь. Ezek a holmik. Hát de nem találtunk semmit, öreg. Ezt a faszit bezme. Aha, etek stati. Milyen kis beszólás. És razvilos. A pillanat. Mert ez valami borzalom, bazdme. De mintha ilyen bandja, izé félvak lenne az ember, a bánatos elbaszott. Hol van az a munkaasztal? Jaj, nem volt. Azonnal le kell venni ezt a lézert, hát ez valami kegye, ez valami botrány. Hát ez egy botrány. Tehát be vagy ADS-elve, és ahogy be ADS-elsz, látod a red dotot, látod a pöttyöt a weaponön, az Iron Sight-ot, meg látod a lézert egyszerre, és így azt se tudod, hogy melyik játékban vagy. Ugye most is, bazen nem tudom hirtelen hova lőjek. Mert az alsóra akarnék lőni. Az alsó pöttyre. Tripla annyi, azért elmegy bazd meg, lövedék így. Instant munkaasztal, azt vesszük is lefele. Jövök. Segítség! Na várj, és akkor ehhez tudok most ammót csinálni? Na, egy lófasztok, de honnan van 4 hílem? Oh shit. Hogy hát? Mert ott egyszer fingom nincs, sem látom. Há? Ó, köszönöm, szevasz! Bye bye! Jó volt veled nagyon, de... Így, köszi. Ez így lerongyolódott. Oh. Oké. Okay. Hát egyelőre úgy tűnik, hogy lehet, kelleni fog majd ammó. Egy pár. Még mindig. Good stuff. Спаси the earth. Holy shit. Не открывается. Sankával a fejemen, lol. Shortcut. Hello, Wolf. Yeah, boy. Hát ennek a feje. Csak más a lövés, így nem is kacsa.
15. Ú, bazd meg. Te fasz. Ez a barna volt. Hú. A legerősebb. Öttem. Fancy ez a rész. Hát és már sajnos kicsit néha mellé megy az izé. Elfogyok? Nem jó hír. Bazzak, hogy néz ki a piszta is, mi a fasz? Ez gödíce. Jó, is gödíce. Én nem aggódom, hogy biztos lesz majd ammó, hát most a DLC-ben nem hiszem, hogy bizonyni kell, azért is lövődözgetek csak össze-vissza. Van. Mi az nagyobb baszó ez a pisztoly? Kurva jó. Lut? Jövök! Azt a kurva. Ott is egy. Да, я. Lance Corporal Samuel Taylor, US Marine Corps. Ну, спасибо, дядя Сэм. Эдуард Баранов, бывший капитан. Капитан. Очень приятно, Эд. Как ты в эту переделку попал? Это один из моих причалов. Обычно ловушек внизу хватало. Местные уроды давно поняли, что ко мне лучше не соваться. Идем, пока новых не набежало. Тупые. Экбасата один шлют. Сколько не убивая, они все лезут. Я слабту киту я онлан. Если до фейсугета. Помогите? Сэм, помоги-ка отодвинуть. Взялся? Давай! О, справились. Ох, все болит. Ну ничего, главное, живой остался. Так на чем я? А, ну вот. А тут к бандитам из Дома культуры важные гости приехали. Сходка главарей, похоже. Ну, хозяева и расстарались. Прогнали уродов из соседних развалин, чтобы не мешали. Вот эти лишенцы сюда явились в полном составе. С одной стороны бандиты, с другой местная стая. Деваться некуда. Полезли наверх. Я бы отбился, но клин поймал неудачно. Понимаю. Скажи, Эд,
У Тома был? Yes. Да, он предлагает сделку. Да, сделки он любит. How's he gonna achieve? Эх, старость не радость. Лут. Ну почти пришли. Azt a micsoda kis bárka, bazzeg. Oda néz az öreg. Ладно, спаситель, будем отчаливать. Прошу на борт. Нам еще до места добраться wow. надо. А маленько это за океаном. Ой, ту az ágya, basz. Igen? Скажи, Эд, что тут произошло во время войны? Попаданий по городу вроде не было, так откуда такие разрушения? По городу не было, да. Зато по морю были. Аккуратненько так, прям по линеечке. А мы не стреляли даже. Все цели и основные, и запасные без нас отработали. Мы запросили указания, но ответа не получили. База, понятно, была уничтожена. Пошли сюда. Все-таки штаб здесь. Ну а как добрались, города не узнали. Тогда понятно, что все же хуже было. Йол. А инкаб уж Велентей гондолашнак érзем магам. Выживших было мало, да и те, честно говоря, непонятно, как уцелели. Стакурно. Мы их с высоток поснимали, организовали кое-как. Ну и устроились в доки. В общем, неплохо даже устроились. По крайней мере, электричества хватало с реакторами-то. А когда топливо выработалось, мы уже были готовы. Обзавелись плавучей электростанцией. Вот об этом богатстве слухи и пошли. А на них, понятно, явились бандиты. А потом и Том нарисовался. С предложением объединить силы и организовать эффективную оборону. Снайпер, ложись! Я фас. Не зацепил! Порядок! Голову береги! Hello, Freddy, чао. Régi Icarus, ahogy valami buszból van, ja. Ушли, вроде. Видел, откуда бил? С воды гада не достать. Не надо высовываться, я им займусь. Уверен? Persze, elintézem. Ну что, здесь már, haver, ты. Nincsenek pár lőszered, mert itt az előbb elövődöztünk mindent. Nagy pofával, de... Ja, nincs. Kármi baj, majd akkor lemílizem. A szabad. Mehetünk. Kell bemenni? Nem túl szimpatikus ez nekem. Oj, bazd meg. Aha, Brigadica. Brigadica. Összet lehet kérni? Hoppá, látod, hogy van hír, mondom én, bazd meg. Rohadék. Ez elfagyott, uraim. Csapkod a művész. A szarvas fejez meg? Ali. Elmegy. De skolka vas tud?
És akkor mi lesz, ha tényleg elfogyok? Csak nem. Пригодится. Ну тут вам мой базин. Заходи. И шварял, варял, не это бой, а не то, что это еще эфодит. És nincs más weapon. Előttük az előző izén, bassz meg. És nem tudok csinálni, az a gáz. Hello. Nem, ez ezt pityót megtartom ezekre. Kátyonákra. Ezt meg ezzel. Na most heal az van, viszont izé nincs, lőszer nincs. Сколько вас тут? Hát lehet, hogy följövök inkább, az mi? Az mi a pecsem az? Egy shotgunnal onnan így ereszteti, haver. Aha, pregadica. Szeretnék töltényt. Töltényt. Tetszik, mert sokkal jobban lőnek benne, mint a sima Exodusba. Loot, loot, loot. Loot, loot, loot. Mondom, elfogyott, bazd meg, nincs több lőszer. Baj. Szerintem ebben most még van 10 golyó, kb. Azt annyi. Haver, mit csinálsz? Ez is elfogyott. Jöjje, bazd. Ennyi volt. Nincs több lövedés. Oké. Okay. Mi a fasz? A fegyver. Oké, okay, van egy shotgunom. Ez kurvára jónak tűnik így. De mondjuk ezt is lehet, hogy jobban megérte volna, hogy győdjő. Ja, várjál, ez megmaradt most pluszba. Ah, oké. Okay. Látom, és hát de is oda kell átmennem? Akkor föl kell menni. Az meg nagyon nem nincs lőszer, nagyon csúnyán elövődöztük. Azt hittem ez is olyan lesz, mint a Two Colonels volt. De nem. Aha, brigadica. Hát ezt konkrétan újra kéne kezdeni. Mármint a hajóról. Tehát előttem körülbelül 50 lőszert a semmire. Amit nem kellett volna, csak hát ugye úgy voltam vele, hogy... Amen. Ez baj. De mindegy, egyszer kell, akkor helyreállítsuk az ekonomit, aztán utána már nem lesz baj. Fogyott ez is. Ez kolka vas tud? Spara. It's bad.
Hát nem tudom, meg kell próbálnunk akkor eljampizni valamelyre, mert... Körülbelül most van 5 golyónk. Azzal nincs nagyon értelme bohózkodni. Brigadica. De az a baj, hogy nem tudok eljampizni. Át kell mennünk oda. És nem látom, hogy mennyi lőszerem van, mert nincs kibaszott hudom. Kiesett egy kerékló. Ja, mert ezek valószínűleg bejönnek simán, nem? Egy lövedék, látom, vagy... Ezek nem szaragulják. Ezeket le kell takedownoljuk. És úgy kell csöndbe tovább menni. Na, ezek beagróznak, akkor nem fog tudni innen kimenni. Ha az univerzális érzékelőd egy tárgy... Aha, Brigadica. Jó, megszopadtuk magunkat. Nem baj. Már most már mindegy. Le tudom mílizni ezeket. Tudjátok, mi volt a baj? Bementünk abba az első zébe, és ott azt a 30-40 ilyen mobot lelőttük, ugye? Mert hogyha egyből ide jövök, akit most lett volna 150 AR lőszerem, meg 50 pisztoly. Tehát úgy jöttünk volna ide be. Nem. 3 AR lőszer és 2 pisztoly lőszerre. Így most ez így... Ezzel így nem is tudom, mi lesz. Ha lenne lőszer, akkor teljesen mindegy lenne, akkor leelőném az összeset a büdös faszba, de nem lehet. Brigadica. És fixen az az első mindig mellé megy a fejémé. Ez kolka vasz tud? Őrlet, bazd meg, ez őrlet, geci. Na jó, szóval itt az kéne. Ezt itt le kell tényleg izélni, mi ízni, nem tudom más csinálni. Nem tudunk más csinálni. De hogy legalább, hogyha lehetne amúgy gyártani. Na most ők ide be fognak jönni. Ők ide bejönnek. Ez így oké, csak hát... Nem halt meg. És kifogyott! Egy golyó volt benne! Kb. Gyerezetelen, bazd meg. Hát most ezt így 3 golyóval, ez kurvára nem élvezetes így. Aha, Brigadica. És nem tudok craftolni se, vágod? De még hogyha hajó lenne egy craft station, tele vagyok matival, nem tudok craftolni, mert nincs izé, station. És egyébként ez meg az, hogy már csak azért is, csak mellé lövöm azt az elsőt, már muszáj próbazd meg. Már muszáj, mert most már főkúr ez az egész itt.
Oké, most van három lőszerem. Összesen. Három darab. Három darab lőszerünk van. Három. Bizony. A DLC-be, bazd meg. A DLC-be. A DLC-be. Nem tudom, jó lenne megnézni, hogy például ezzel most tudok előni, mert nem hiszem. Ez meg ott vár már sarkon. Szépen gyertek, akkor fővel, nem tudom. Ebbe van lőszer. Nem tudom mennyi. Biztos nem túl sok. Nincs izé. Haver. Mi ebbe a budiba itt nincs? Oxigén? Na. Ты чего, братуха? Jó. Oké. Hát, hogy reagálnak egy kicsit itt a mobok. És nem lehetett ugye takedownolni, mert már izébe volt. Dr. Lucia. És üres bazd meg, üres a weapon, és így csak hallom, hogy tek tek, és utána meghalok. Na, gyerekek, még egy trá, és utána szerintem átmegyek a reliktára. Nekem ez most sajnos nincs kedvem. Hát ez... Vagy tényleg újra fogjuk majd akkor kezdeni, vagy előszerre. Hát ez így nem fun. Tehát ez így... Nem is az, hogy... Érezhetném challenge-nek, de nem érzem azt, mert ez az egész, ez egy kutyaszar ahhoz. Tudunk lőni? Van benne lőszer? Egy darab? Nincs. Hé, ez üres. Hát tök érdekes, mert itt eddig tudtam lőni vele. Nem sokat, de egyeket, igen. Én ezt nincs az az Isten, hogy még egyszer végigvárjam itt. Tehát ezt most még egyszer megnézzük. És kész. Tehát én ezt még nincs az az Isten, hogy itt ebben a mocsaras puttonyos szarba itt üljek az meg 5 perceket, amire beérnek ide katonák. No. Пригодится. No. Nem, ebben nincs. Ebből most kifagyott. Sajnos. Nem tudom, hogy ez hogy lehet, mert felvettünk mindent elméletileg. Tényleg szerintem se. Hát ez... Kabari. Gondoljatok bele, hogy most ebbe az AR-be lenne, mit csak egy tár. Csak egy tár lenne benne. Csak egy tár.
Oda mennénk, hogy mindenki legyen két-három izével, tudj, ezt már kész lenne az egész rész. Geci, basz meg. Kibaszott vicc, basz meg. Ну, Фрэнк, тебе это больше не надо. Ebben remélem még van, tudok lőni. Nem az lesz, hogy majd megint kattan egyet a weapon. Akkor beszarok, bazd meg. Hol van? Пойдёт в дело. Egy másik gondolatom, hogy itt nem így kell csinálni ezt, hanem ezeket így itt kell hagyni, vagy el kell menni mellettük, úgyhogy ne legyen... hogy ne legyen agró. Mert itt most ebből a lövésből nekem nagyon úgy jött le, hogy itt ha agró van, akkor itt nem csinálunk semmit. Attól függően, vagy függetlenül, hogy van-e ammon, vagy nincs, mint láttátok, mert ahogy kiértem izébe... abban másodpercben, hát nem is másodpercben, tehát hogy a textúrám kiért, instant dead voltam. Ez lehet, hogy úgy van, hogy... Ez meg az egész bekapcsolódik. Сколько вас тут? Nem le is szarom be. Ej, szarom, kurva anyád! Fá. Igen. Ez kell. Gyorsan ez. Bár nagy lófaszt várja. Most kéne... Hogy megyek el mellettük? Sehogy. Aha, ez, hogy nincs lőszer, az... Ez kabaréget. Na, most ebbe beletűtöttem valamennyit. Elméletileg. Csak ugye itt nem tudok googolni. Megpróbáljuk azt, hogy innen kimegyek. Jampiba. De az a baj, hogy ugye ott van egy. Ez fal volt. Dr. Lucia. Nem tudom, mit csinálják az a csipába. Ну, Фрэнк, тебе это больше не надо. Эй, пацаны! Я тут один реально не справляюсь! Бычара какой-то бешеный попался! Я все порешаю, не боюсь! Хат, то, талан, кичит йоб. Я не там. Мэйди, даки тут тунг йонни. Экэу люя магат. Na most én itt kimegyek, de én most közben agyon lő, bazd meg.
Йо, правил. Чё, сука, прячешься? А нехер было нарываться! Ebbe lehet lőszer, mintetek. Milyen szépen ki lehetne azt ott szedni. Új PB van. Nem ez az egészen nem lenne itt semmi gond. Ha nem, ha tényleg nem ez a két lőszer lenne, bazd meg. Hát... De várj, nem halt meg az se, bazd meg. Вон он, сучара! На, сука, лови подарочки! Ну, на гепарде. De legalább most tudok, most vissza tudok lőni. Ott a sniper. Hát milyen érzés volt, pocok, hogy van nálam 10 lőszer, ha? Bazd meg a szádat. Hú, de betriggerelt ezt, a jó Isten. Hű, bazd meg. Hát te. Ez nagyon-nagyon szarul jött ki itt ez az egész rész ezzel, hogy pont bazd meg. Hányszó lőttük őket úgy, hogy csak kattogott a tár. Mint a kakasos nyalók, amikor már a végét rákcsálod. Tudjátok mi a legszebb az egész? Mindig nem volt szép. Mindegy. Bassza, most már van nálam izé. Ez lehetséges, hogy tényleg nincs szép azóta se. Запертай ключа нет. Мия, я это хула. Ну их нахрен такие тихо.
Na más leányzó fekvés a gyerekek. Sokkal szimpatikusabb így. Itt észrevesz? Vajon? Hogy néz? Oda néz, bazd meg. Lol, mi az a nézés? Ő itt nem is fog máshogy, ugye? Csak így. Most egyébként arra fele néz. Hát ki fog szopatni? Nem mozdul el? Na most megnézem. Az meg nem. Привет, пока! More sympathetic. Wow. Odáig már nem viszel pontosan. Még mindig nem. Címzok. Tudtuk tölteni, gyerekek, a webet. Jesus. Ezt úgy, hogy így két golyóval, hogy ott már riadó van, hogy még nem jöttem ki az első épületből. No fucking way. Братела, спокойка, все путем. Вижу, теперь серьезные люди по делам плывут, так что больше мешать не буду.
Ja, most választanom kell? Most ez... A D betűt nyomtam meg. Eltet a Sam, sniper neutralizovan. Молодчина, Сэм! Спускайся на причал, сейчас я тебя подберу! Это зрамак вот. Похоже, не открывается. О, да, хоть. Ну-ка, проблемы были? Да, одишь, пидор фасовут. És a maradék 15 őr, aki itt benn van. Nem szem. Скажи, что это за люди были? Это те самые бандиты, про которых я тебе рассказывал. Явились поживиться нашим добром. Но с этим у них облом вышел. Тут, конечно, надо должное оборону мерзавец организовал крепкую. Эти голодранцы в поселок уже давно не суются. Пару лет назад в последний раз попробовали. Клим их так проучил. Они даже трупы из петель вынимать боялись, хотя их по всему городу грозили висели. Ну вот, в поселок не сунешься, деваться им некуда. Занялись промыслом. És ugye az első location-ön kilőttem mindent már, úgyhogy... De ez nem olyan lesz, amit figyelni kell. Most már így nem, mert most már így megvagyunk. Приводы крутить вполне подходят. Но и жрут немного, так что выходит выгоднее, чем горючее жечь. Вот бандиты этих уродов ловят, приручают немного, а потом оптовикам сдают. Те пару раз в месяц с юга приходят. Расплачиваются оружием, боеприпасами, рисом. В общем, все, что нужно для жизни на природе. В поселок тоже заходят, берут в основном генераторы установленные, моторы, другую технику. Наши механики все-таки золотые руки. А, ну и рыбу еще вяленую. Такова вот экономическая жизнь региона. А чего эти ловцы по нам стреляли? У них весь город на участки поделен. Долго разборки шли, так что теперь по всем, кто без опознавательных знаков, они сразу стреляют. Стреляют. Понятно. Держатся за хлебные места. Точно. Ну все, Сэм, приехали. Швартуемся и идем, покажу тебе свою резервную базу. Кул. Так что, расскажи, что там кто приедет. Innen folytatjuk. Megyek reliktázni. Egy jó kis logikai játék még egy két órára körülbelül, és akkor utána akkor fél hét, fél hét, ja, az úgy jó lesz. Oké, na már is érkezek újra, mint a rendszert. Köszönöm szépen a figyelmet, szevasztok, peace.